На сегодня у меня замена заднего стекла iPhone 15. Это довольно частая проблема всей линейки айфонов со стеклянной крышкой. А вы пока подпишитесь и поставьте лайк этому видео. У айфона, начиная с 8 и до 14 версии, стекла менять немного проблематично, так как нужно полностью разобрать устройство и снимать стекло лазером. А вот с 15 и 16 линейкой это стало очень удобно, да и разбор устройства стал намного приятнее. Даже вспоминается iPhone 4, который разбирается по такому же принципу. А на последних двух моделях нужно прогреть заднюю часть, снять стекло, поставить новое и не забыть про беспроводную зарядку. В данном ремонте корпус был деформирован, поэтому я использовала герметик, а не проклейку, так как с проклейкой остался бы небольшой зазор в месте удара. Всем хорошего настроения, не ломайтесь, всем пока.